Всем привет! Идут выходные в полном разгаре, и мы в деревне. Пытаемся, конечно, все успеть, но понимаем то, что опять ничего не успеем. И придется приехать опять среди недели, постараться с работы улизнуть как-нибудь пораньше и начать работать, потому что, по крайней мере, у меня в планах доделать, отсадиться в ближайшие дни.